Всем привет, дорогие друзья! С вами я, Миссис Куть. И это мини-фильм «Тайна зеленого леса». И всем я вам говорю, что эта идея моя. Приступим к самому видеоролику. Один раз я гуляла по какому-то парку. И вдруг, когда я просто стояла на мосту, и вдруг кто-то запищал каким-то странным воскликом. Я решила поверить. Плавать умела я хорошо и решила прыгнуть в реку, а после пойти на сторону берега. Став на краюшке моста, я уже хотела было прыгать. Ну и, как говорится, моя любопытность сделала свое. Я прыгнула. Я прыгнула в воду и поплыла на берег. Когда я вылезла из воды, мои маленькие шишечки расплелись на голове, а челка превратилась в какой-то шторм. Я пошла в то место, где доносился этот звук. И вдруг я увидела какую-то лохматую девочку, такую рыженькую, и она сидела рядом с каким-то котом. Я стояла неподалеку от нее, и она меня не видела. Она была очень странно одета в какой-то потрепанной одежде. Причем-то без обуви. Мне показалось, что она какая-то детдомовская и сбежала оттуда. Я решила к ней подойти и спросить, что случилось. Но прежде тем, как подойти к этой девочке, я решила просто хотя бы сделать нормальную прическу. А она играла с котом, пока я ее делала. Когда я к ней подошла, она сказала: не бей, пожалуйста. Я и не собиралась тебя бить, я хотела спросить у тебя, почему ты делаешь? Что ты тут делаешь? Зачем? Почему? Я живу здесь уже 4 года, вот с этим котиком. Сюда часто приходят люди, я у них прошу деньги, чтобы купить хотя бы еду, но у меня не получается. И денег я ни разу почти не заработала за эти 4 года. А кто меня сюда выпросил, скажешь ли ты? А я тебе отвечу. Когда родила моя мать меня, оказывается, я была какая-то странная. До сих пор не могу понять, почему и какая я. И вдруг при ее рассказе она резко поменялась. Глаза стали красными, волосы какими-то красно-черными. Она была, как по мне, очень странная, но и красивая в том числе. Я ей сказала: ты обладаешь магией, как и я. Есть на этом свете всего лишь 3 человека, которые обладают такой же магией, как и я. И вот я нашла тебя. Я обладаю магией воздуха, и еще я обладаю магией воды. А ты, получается, магией огня. И, наверное, чего-то еще. Это точно я не знаю. Но каждый маг обладает всего лишь 2 способностями. Я, например, обладаю всего лишь способностями управлять ветром и водой. А ты, наверное, огнем и, наверное, еще чем-то. Я не знаю. Пойдем со мной. Когда я сказала «пойдем со мной», она сразу же встала и побежала за мной. А тут котик миленький остался. Ну, жаль его, конечно, было. После, когда мы пришли домой, я ее начала заплетать. Я ей покрасила волосы и сделала ей красивенькую шевелюру. После я ей отдала одежду. Ты красоточка. Итак, кстати, я недавно записалась на конкурс красоты, вот, а там приз денежки, а денежки нам бы не помешали с тобой. Так что сейчас я тоже переоденусь, и мы как раз на него пойдем. Он сегодня, вот. Пойдем. Итак, на сцену у нас выходит миссис Кусь и ее подруга. Итак, по итогам голосования побеждают миссис Кусь и ее подруга. А сейчас они вам сыграют песенку.
дитя, наивная на любовь, солнечная вся, и в этой комнате огонь, светом обнаженный, в облаке постель накрывает волны. Посмотри назад, за тобою дверь, но так лучше будет нам, поверь. Малиновый закат стекает по стене, в тех ломаных лучах я насквозь тебя смотрел. Только совсем не знала обо мне. Не оглядывайся назад, я уверен, найдешь себе ты достойного паренька. Со мной не будет любви, со мной погубишь себя. Но дверь закрыла не с той стороны, и это было зря. И снова в комнате огонь, светом обнаженный, греют облака. Будет все по новой, наступает ночь, остановись на ней, так лучше будет нам, поверь. Малиновый закат стекает по стене, в тех ломаных лучах я насквозь тебя смотрел. Так вот, мы песню окончили, и я хочу кое-что сказать тебе, Вероника. Станешь ли ты моей женой? Да. Я успела на свадьбу. Горько! Горько! Ну и всем спасибо за просмотр. С вами была я, Миссис Кусь. И я наконец-то поженилась. Да-да, я. И вот почему это тайны леса. Этот лес хранит тайны, очень много тайн. Нашу свадьбу, как я познакомилась с Лики и много чего. Ну и всем пока. Не забудь подписаться на этот канал и поставить лайк, и написать комментарий, что ты думаешь по поводу этого видео. Всем спасибо за просмотр, всем пока. Пока-пока.